Здравствуйте! Давайте меняться хорошими книгами. Сегодня я хочу вам предложить сразу две книжки. На самом деле это две истории про одного и того же героя. Причем герой в данном случае, можно это слово понимать и как главный персонаж книг, и как герой, который совершает героические поступки. Герой этот школьник, ему всего 13 лет, живет он в городе Ленинграде, сегодняшнем Санкт-Петербурге, и зовут его Геннадий Стратофонтов. А книги эти «Мой дедушка памятник» и «Сундучок, в котором что-то стучит» Василия Аксенова. Интересно, что Василий Аксенов сам является одним из персонажей книги. Он общается с Геннадием, с другими персонажами, но, правда, в действии участия не принимает, а только как именно автор смотрит на эти все события со стороны. Знакомится он с Геннадием при довольно странных обстоятельствах. Он пришел на берег моря и увидел, что плавает какой-то пловец вдалеке, очень хорошо. На берегу стоял мальчик. Василий Павлович, так зовут и самого Аксенова, автора книги, и персонажа книги. Василий Павлович говорит: как хорошо плавает этот человек. Мальчик говорит: это моя бабушка. Бабушка? Оказывается, бабушка летчица времен Великой Отечественной войны, спортсменка, чемпионка довоенных лет по плаванию, лихая такая старушенция. Да, она и не старушенция, она такая вполне здоровая, крепкая дама. Родители Геннадия тоже удивительные люди. Мать, чемпионка по прыжкам с парашютом, побивает мировые рекорды. Отец, альпинист, который покорил все вообще вершины, которые на свете существуют. И неудивительно, что у них родился такой мальчик. Я бы сказал, что Геннадий Стратофонтов – это наш отечественный Джеймс Бонд. На него не работают целые лаборатории, как на того английского агента 007, лаборатории, которые снабжают его какими-то уникальными химическими препаратами, которые делают какое-то необыкновенное оружие, автомобили, самолеты, вертолеты и так далее, и так далее. Нет. Геннадий Стратофонтов действует сам, но его таланты совершенно безграничны. Он владеет всеми видами спорта. Он разговаривает на иностранных языках так, что его принимают за иностранца, никому в голову не приходит, что это не его родной язык. Он обладает какой-то удивительной интуицией, догадывается о том, о чем люди, которые веками, десятилетиями решали проблему, не могли догадаться, и так далее, и так далее. И благодаря этому у нас имеются очень увлекательные приключения с этим героем, которые вот Василием Павловичем и описаны. Причем надо сказать, что он не только физически очень ловок в смысле спорта. Так, например, он победил, правда, в сеансе одновременной игры чемпиона мира Михаила Таля. Ну, действие происходит в те времена, когда Таль был активным шахматистом. Пусть это сеанс одновременной игры, но никто больше Таля не мог победить. А Стратофонтов, школьник, победил. Но он шахматами решил не заниматься, более интересные вещи есть на свете. А если бы решил, он, конечно, стал бы чемпионом, и всех чемпионов побил бы. Его любимая книга «Водители в фрегатах» о дальних путешествиях. Мы как-нибудь, кстати, о ней поговорим. Эта книга действительно существует и очень интересная. Геннадий Стратофонтов – потомок великого человека. Его какой-то вот там прадед был адмиралом Стратофонтовым, который славен тем, что он разгромил страшного кровавого пирата рокера Буги на своем клипере «Безупречный». И, разгромив этого пирата, он спас далекий Тихоокеанский архипелаг Империя. Этот империйский архипелаг и будет центром событий, которые описаны в этой книге. Этот архипелаг хотят захватить, так скажем, злые люди, пираты 20 века. И только лишь благодаря Геннадию и его друзьям удается противостоять этим злодеям. Вот, собственно говоря, чему посвящена первая книга. У второй немножко другой сюжет, но тоже все вращается вокруг счастья и будущего этого империйского архипелага. На империйском архипелаге живут, как вы понимаете, имперейцы. И это очень интересная нация.
Вот давайте познакомимся с ней. За несколько тысячелетий до нашей эры скромный малазийский рыбак Йон, преодолев на своем утлом катамаране необъятное водное пространство, увидел за гребнями волн симпатичный архипелаг. Радости Йона не было границ. Наконец-то за долгие годы можно будет обсушиться, сколотить быт, пустить корни. Преодолев линию прибоя, Йон приступил к выгрузке жалкого скарба и целой группы диких и домашних животных. Активно помогали ему в этом деле его сыновья Мис, Мах и Тефя. Вскоре путешественники были окружены толпой местных жителей. Волосатые крепыши скакали на четвереньках вокруг катамарана и дружелюбно хрюкали. У подножия вулкана изумленный Йон увидел гигантскую ржавую башню из еще неизвестных ему металлических сплавов. В мистическом ужасе туземцы упали ниц перед башней. Молниеносная догадка осенила Йона. Дождавшись ночи, он показал туземцам на ярко горевшее в черном небе созвездие Кассиопеи. Туземцы утвердительно захрюкали. Ночь огласилась нечленораздельными стенаниями, полными тоски по столь далекой родине. И тогда Йон понял все. Он понял, что далекие, очень далекие предки этих существ прибыли к нам на Землю из пучин космоса, впоследствии под влиянием благостного климата и огромных количеств вкусной дикорастущей еды астронавты обленились и забыли математику. Борьбы за существование на архипелаге по сути не было никакой, и в течение тысячелетий кассиопейцы стали травоядным племенем хрюкающих волосатых крепышей. Жизнь на благодатном архипелаге пришлась Йону и его семье по душе. Вскоре они тоже забыли математику и растворились в местном населении. Зачем, думали они? Зачем нам терять палку о палку, бить кремнем по кресалу, мудрить над паровой машиной, когда черепашьи яйца прекрасно выпекаются в прибрежном песке, а рыба варится в горячих лужах на склоне вулкана? Зачем нам, собственно говоря, порох, когда не с кем воевать, а дикие животные, привезенные Йоном, занимаются своим делом и никому не мешают? Зачем? Однажды, в III веке до нашей эры, островитяне проснулись от страшного скрипа. В океане качался гигантский деревянный корабль. Это был таранный корабль, построенный по приказу египетского фараона Птолемея Филофотора. Вот уже 10 лет 200 весел, к которым было приковано 1500 рабов, несли этот жутко скрипящий корабль по мировым водам. И все эти 10 лет 3000 воинов, разделившись на партии носа и кормы, вели на палубе братоубийственную войну. Война была очень жестокая и увлекательная, с небольшими перерывами для приема пищи, которые происходили в общей трапезной в центре судна. Корабль, разумеется, во время войны не управлялся, только этим и можно объяснить, что его занесло так далеко, и он сел на мель в виду нашего блаженного архипелага. Здесь на мели произошло решительное сражение, в ходе которого партия носа перебила партию кормы до последнего человека. Впрочем, кормовики не остались в долгу и ответили носовикам тем же. В трюме к тому времени осталась одна амфора с прокисшим вином, голова сыра по твердости не уступающая гончарному кругу и окаменевшая баранья туша. Оставшиеся без дела рабы немного поскучали, потом встряхнули ржавые цепи, поделили поровну продукты питания, высадились на сушу и быстро растворились среди местного населения. В другой раз, а именно в VII веке уже нашей эры, во вторник после обеда островитяне были разбужены звоном железа и диким зубовным скрежетом. В прибрежный песок врезалось острым носом небольшое суденышко. Излохмаченный полосатый парус полоскался под ласковым ветром, а на песке стояли, растянувшись в цепочку, 24 свирепых, вонючих мужика в звериных шкурах с круглыми щитами и длинными мечами. Это были скандинавские викинги, ограбившие уже берега Фландрии, Британии, Испании, Марокко, Индии и множество других стран. Островитяне, как пугливые лани, взлетели на свой любимый вулкан, а тяжелоногие викинги вдруг остановились
увидев котел с вареными крабами, лангустами и омарами, связки копченой рыбы и гирлянды бесплатных фруктов. «Сперва закусим», — подумали они, — «сперва как следует подзаправимся, а потом уже пограбим, побесчинствуем за милую душу». Ну, короче говоря, они воткнули свои мечи в песок, и что дальше произошло? Растворились среди местного населения. Были и другие гости, и не было иноземца, который, разобравшись в обстановке, не растворился бы мигом среди местного населения. Мирная элегическая жизнь царила на архипелаге многие столетия, пока не началась эпоха великих открытий и великого разбоя. Архипелаг стал настоящим прибежищем джентльменов удачи всех наций, вольной хулиганской республикой. Здесь бросали якоря пираты, флибустьеры, буканиры, корсары и каперы всех мастей. Все цивилизованные страны проклинали дьявольское разбойничье гнездо, не догадываясь, впрочем, об одном весьма важном и странном обстоятельстве. Дело в том, что блаженный архипелаг не плодил пиратов, а как раз наоборот сокращал их число. Множество отъявленных мерзавцев под влиянием красоты и свободы забывали о своем преступном прошлом и растворялись среди местного населения. Любой мизантроп, попав на архипелаг, становился оптимистом и шутником, растворялся в добродушном, веселом, немного ленивом, но талантливом местном населении. И только лишь самые отъявленные негодяи и мрачные скопидомы не могли прижиться на красивых островах. Они пересекали пролив и высаживались на базальтовые скалы единственного неприветливого острова во всем архипелаге – острова Карбункл. Их влекла туда дурацкая лживая легенда, которая и дала имя этому острову. Легенда гласила, что Хьюлетт Бандерога, перед тем, как скрыться и одичать на архипелаге Кьюри, штормовой ночью высадился на этом острове и закопал где-то там невероятнейший драгоценный камень – карбункул величиной со страусиное яйцо. Тем временем наступил просвещенный XIX век. Тогда-то и появился у берегов архипелага кровожадный рокер-буги, последний, если можно так выразиться, пират классического типа. Базируясь на Карбункле, населению которого он пришелся весьма по душе, новоявленный пират нападал на караваны, идущие в Оук-порт, это главный город империйского архипелага, и нещадно их грабил. Но вот однажды эти пираты напали на город, сожгли его, столб пламени стоял над городом, когда на горизонте появились паруса русского клипера «Безупречный», направляющегося на отдых в Оук-порт после картографической разведки островов Кьюри. Вот таким образом адмирал Стратофонтов спас от пиратов этот империйский архипелаг, этих милых, добрых, совершенно беззаботных империйцев, и эти пираты остались на Карбункле и оттуда, как могли, портили жизнь своим соседям. А в Оук-порте поставили огромный памятник адмиралу, которого империйцы звали на своем языке Серхо Филимоныч Стратофудо. И вот наш герой, внук этого адмирала Стратофудо, через примерно 1,5 века после своего какого-то там прадеда, снова спас империйцев от потомков все тех же самых бандитов, к которым еще присоединились и новые пираты, разбойники, грабители и, так скажем, нехорошие люди. У империйцев было любимое занятие футбол. Они его называли булунок. Они считали, что у них команда самая лучшая в мире, в силу того, что они не развивали ни науку, ни технику, они очень слабо были связаны со всем миром, они не знали, что существуют чемпионаты мира, и поэтому они считали себя самыми сильными. Они играли со всеми приходящими моряками и выигрывали у них со счетом 44-0, 87-1, в таком духе. Больше они ничем не интересовались, они просто жили и предавались радостям жизни. Я не буду вам рассказывать, что происходит в этой книге, потому что какой смысл? Поверьте мне, что это увлекательная история, которая, вы уже, наверное, поняли по этому небольшому
отрывок, который я прочел, что книга эта написана вся с юмором и с иронией. Но если какой-то читатель этот юмор и иронию не заметит элементы пародии в этой истории, он прекрасно будет читать ее как действительно историю приключенческую, и следить за приключениями, и получит большое удовольствие. И даже тот, кто поймет, что это пародия и ирония, тоже с интересом будет следить за приключением, потому что пусть даже пародийные, но положительные герои есть положительные, злодеи есть злодеи, и любой читатель хочет, чтобы злодеи были поражены. А злодеи здесь очень и очень серьезные. Но прежде чем перейти к героическим каким-то страницам, я хочу вас познакомить с одним забавным эпизодом, который произошел с нашим героем. Правда, ему самому он не показался забавным. На том самом сеансе одновременной игры, где наш Геннадий победил чемпиона мира Таля, он познакомился с капитаном дальнего плавания Николаем Рикошетниковым. И оказалось, что судно, которым командовал Рикошетников, научно-исследовательский корабль Алеша Попович, отправляется в Тихий океан к Империйскому архипелагу. Ну, естественно, Геннадий попросил взять его на судно с собой, и его зачислили на судно лаборантом. Родители его и бабушка были только за. Вы уже поняли, что они сами были лихие люди и ничуть не препятствовали проявлению лихости у их чада. И вот что произошло с нашим героем однажды в море, когда разыгрался жуткий шторм. Корабль швыряло, как щепочку. И вот он вышел на палубу и дальше. Метрах в 10 к носу от Геннадия распахнулась дверь камбуза, и два чумазых артельщика выволокли на палубу огромный котел со вчерашним борщом. Нельзя сказать, что во время шторма экипаж Алеши Поповича отличался повышенным аппетитом. Артельщики, поднатужившись, подняли котел и вывалили его дивное содержимое за борт. Вслед за этим произошло странное событие. Борщ, наваристый, янтарно-багрово-зеленоватый борщ, не ухнул, как ему полагалось, в пучину, а в силу каких-то необъяснимых аэродинамических вихревых причин повис на несколько мгновений в воздухе. Больше того, он уплотнился и висел теперь перед Геннадием громадным переливающимся шаром с жировой бородой. Янтарные капли уже долетали до лица юного лаборанта. Вот борщ, медленно подумал Геннадий, вот вчерашний борщ, и он висит. Ой, нет, он движется, он движется прямо на меня, ой! Борщ, повисев в воздухе несколько мгновений, ринулся на Геннадия. Вскрикнув от ужаса, мальчик бросился на утек к корме. Артельщики, разинув рты, наблюдали эту невероятную сцену. Геннадий со скоростью спринтера бежал к корме. Борщ настигал его со скоростью мотоцикла. Гена уже чувствовал за своей спиной нехорошее дыхание борща. Собрав все силы, он сделал рывок, вырвался из-под навеса, вильнул влево и спрятался за спасательной шлюпкой, уцепившись за леера. Борщ, вылетев из-под навеса, взмыл вверх. Спустя минуту Гена, вообразив, что опасность миновала, выполз из-за шлюпки. Борщ, однако, не улетал. Снова найдя мертвую точку среди безумных воздушных струй, он висел прямо над незадачливым лаборантом. Потрясенный и загипнотизированный, Гена уже не мог двинуть ни рукой, ни ногой. Несколько мгновений спустя Борщ, обессилев, рухнул ему на голову. А теперь, дорогой читатель, попробуй поставить себя на место моего героя. Вообрази себя потомком великого путешественника, человека широких передовых взглядов. Вообрази себя лучшим питомцем клуба юных моряков, победителем Таля, другом капитана Рикошетникова. Вообрази, что ты совершаешь первое в своей жизни морское путешествие к архипелагу фамильной славы, и представь себя сидящим на палубе в центре огромного жирного хлюпающего борща. Представь себя с короной из прокисшей свеклы на голове, с омерзительной капустной бородой, с карманами, полными говядины и картофеля. Мне бы хотелось, чтобы ты, читатель, содрогнулся от ужаса, а затем по достоинству оценил мужество и силу духа юного героя. Геннадий не заплакал,
не бросился к борту топиться. Встав из борща, он подошел вплотную к потрясенным артельщикам и процедил сквозь зубы: «Забыть раз и навсегда! Ничего не было! Понятно?» Артельщики, дрожа, смотрели на героического мальчика. «Об чем разговор, Гена?» — наконец пробормотал один из них. «Может быть, вам смешно?» — звенящим голосом спросил Геннадий. «Чего ж тут смешного, Генок?» — проговорил второй. «Плакать хочется!» Он действительно всхлипывал. Такого зрелища, погони вчерашнего борща за живым человеком, он не видел никогда раньше и не увидел позже до сего дня. Геннадий резко повернулся и стал спускаться по трапу. Сосед Геннадия по каюте, плотник высшего разряда Володя Телескопов, как и большинство обитателей Алеши Поповича, летал в это время на своей койке вверх-вниз, вправо-влево, читал сборник гималайских сказок, хохотал и покрикивал: «Во дает! Во дает!» Неизвестно, к чему относилось это выразительное восклицание: к шторму ли или к гималайскому фольклору. «Эге, Генка, поздравляю!» — приветствовал он вошедшего в каюту Геннадия. «Я вижу, тебя борщ догнал!» «Ха-ха-ха!» — нервным мужественным хохотом расхохотался мальчик. «Представьте себе, Владимир, вы близки к истине!» «Это что? У нас как-то раз в Чугуевском карьере Марика и Батулина суп с клёцками догнал!» — оживленно заговорил Телескопов. «А самый, Генаша, ужасный случай был в Клайпеде, когда Мишку Авштейна лапша накрыла». «Значит, это не первый случай в мировой практике?» — ободрившись, спросил Геннадий. «Отнюдь не первый!» — закричал Телескопов. Он на минуту задумался, а потом уверенно сказал: «Третий случай». Но не думайте, что все подвиги нашего Джеймса Бонда ограничивались такими анекдотическими случаями. Нет. Он вскрыл целую цепь преступных каких-то организаций. Ему надо было проникнуть в их среду, чтобы вместе с ними попасть сначала на Карбункул, а потом спасти империйский архипелаг. И вот он в Лондоне, притворяясь неким Джином Стрейтфондом, ну, это вы понимаете, Джин Стрейтфонд — это Геннадий Стратофонтов. Он прекрасно говорил по-английски, как мы уже говорили, никто не заподозрил, что он не англичанин. И вот он познакомился с этими бандитами и проник в их логово. Он пообщался сначала с их командиром, а потом командир ушел, и он оказался в комнате, где было оружие. И вот что было дальше. В течение четверти часа Геннадий в полном одиночестве усиленно знакомился с оружием. Прервал это занятие приятный мягкий голос: «Будьте любезны, поставьте на место мой автомат». Геннадий резко обернулся. В дверях стоял высокий человек довольно странного вида. Волнистые до плеч волосы, тонкие усики и острая бородка делали его похожим на мушкетера. Но полосатая майка и вельветовые джинсы с широким поясом сообщали вполне современный вид. «Прошу прощения, сэр, я просто хотел посмотреть», — сказал Геннадий и представился. «Джин Стрейтфонд». «Мое имя Джон Грей», — поклонился длинноволосый. «Как вы попали сюда?» «Меня привел», — начал было Геннадий, но в это время в сарай ввалилось 10 других наемников во главе с гориллой лет 45. «Эй, что тут за щенок болтается? Иди-ка сюда, малый!» «Повежливый, мистер Горилла!» — крикнул ему в ответ Геннадий. Горилла Папст кинулся на Геннадия, пытался схватить его за шиворот, но мальчик уверенно увернулся и сильно ударил Папста ногой в зад. Папст взревел и выхватил из гнезда свой автомат. «Хотите меня застрелить, Горилла?» — вежливо спросил Геннадий. «Попался бы ты мне в Буронго, щенок!» — прорычал Папст. «А вы вообразите, что вы в Буронго, сэр. Уверяю, что не попадете в меня даже с десятка метров». «Да-да, джентльмены», — серьезно сказал Геннадий, «никто из вас не попадет в меня с десятка метров при стрельбе одиночными выстрелами». «Это почему же? Бой!» — крикнул кто-то. «Я умею увертываться от пуль», — сказал Геннадий, снял с одного из наемников огромную шляпу, так называемый шестигаллонный Стетсон,
водрузил ее себе на голову и отошел в глубину сарая. «Попробуйте хотя бы сбить с меня эту шляпу, джентльмены». Ну, тут эти бандиты немного колеблются, потом все-таки стреляют и не попадают с близкого расстояния в нашего героя. «Хватит болтать! Лови-ка пулю!» — гаркнул Папст, поднял автомат одной рукой и выстрелил. Геннадий отскочил в сторону и подул в ладошки. «Поймал, сэр! Вот она, горяченькая!» Наступило молчание. Дюжи и наемники, раскрыв рты, смотрели на удивительного мальчика. Папст, выпучив глаза, вытирал пот со лба. Геннадий снял целехонькую шляпу. Шутовской церемонный поклон. «Вот это малый! Такого бы в нашу команду!» — сказал кто-то. «Ей-ей, малыш, тебя бы нашлось местечко в моем джипе!» — буркнул Папст. «Джентльмены, я мечтал бы работать вместе с вами!» — проговорил Геннадий. Джон Грей встал, обнял мальчика за плечи и отвел его в сторону. «В мой автомат вы не успели вставить холостую обойму», — тихо сказал он. Ну, вы понимаете, что Геннадий просто вставил во все автоматы холостые патроны. «Да, сэр, ваш был последний, я не успел», — признался Геннадий. «И все-таки вы рискнули затеять эту игру?» «Да, рискнул. А если бы выстрелил я, вы бы не выстрелили, сэр. Вы уверены?» «Конечно, ведь вы же тот самый Джон Грей, силач повеса. Очень странно было увидеть вас здесь, но я вас сразу узнал. Джон Грей, силач повеса, сильнее Геркулеса, храбрый, как Дон Кихот». И вот это очень интересное место. Дело в том, что тут Василий Аксенов цитирует известную песню, многие из вас, наверное, ее знают, это песня такая из дворового шансона, юношеского, романтического, «В стране далекой юга». Вот послушайте мелодию. Недалекой юга, там, где не свищет вьюга, жил-был испанец Джон Грей, красавец. Был он большой по весу, силою с Геркулеса, храбрый, как Дон Кихот. И это то, что делает книги Аксенова особенными. У него переплетаются его собственные персонажи. Персонажи из песен, из других книг. Очень важную роль в этой всей географии, с которой мы сталкиваемся в этих книгах, играет город Зурбаган, который на самом деле придуман Александром Грином в его романтических книгах. И таким образом Василий Аксенов создает совершенно удивительный мир, в котором действуют и реальные люди, как, например, шахматист Сталь, или адмирал Крузенштерн, у которого когда-то придуманный Аксеновым Стратофонтов, тот самый адмирал знаменитый, служил еще начинающим каким-то моряком. И благодаря этому, с одной стороны, оживает то, что придумано, как, например, город Зурбаган или этот самый Джон Грей, а с другой стороны, и то, что мы знаем реальное, те улицы города Петербурга, Ленинграда, которые упоминаются, памятники, и шахматисты, и какие-то еще люди реальные, которые упомянуты, они становятся уже сказочными, романтическими героями, персонажами, и весь наш мир становится сказкой. Там во второй книге Аксенов упоминает некого старичка Букашкина и говорит: друг Андрея Вознесенского. А Андрей Вознесенский — это настоящий поэт, который написал стихотворение про Букашкина, и друг Василия Аксенова. И мы, которые видели Вознесенского, скажем, по телевизору, а кто-то, может быть, был на его творческих вечерах, мы тоже через него, через этого старика Букашкина и через эту повесть Аксенова становимся участниками этого фантастического, сказочного, интересного, яркого, экзотического мира. И вот в этом мире живут герои Аксенова, и живем мы с вами. А вот наш герой достиг своей цели. Вместе с этими бандитами он добрался до Карбункла, но тут его все-таки разоблачили. Ему надо сбежать и перебраться на другие острова архипелага, к империйцам. Сколько он ни рыскал по берегу, ему не удалось найти никакого челнока. Причал виллы усиленно охранялся. Впрочем, может быть, это и лучше. Лодку наверняка бы увидели с высокого берега Карбункла, а вплавь он доберется незамеченным, если только доберется.
Короче говоря, он кидается в море, начинает плыть, а расстояние там огромное между островами. Уже несколько раз Геннадию казалось, что мышцы правой ноги на грани судороги. Усилием воли он отогнал страх и плыл вперед. И только проплыв треть расстояния, он вдруг с отчетливой ясностью понял, что переоценил свои силы. Никогда ему не пересечь этот проклятый пролив. Повернуть обратно? Нет, ни за что. Вперед! Вперед! Куда? Там впереди конец! Что это мелькает под луной? Плавник акулы? Правая нога одеревенела в согнутом положении. Дыхание сбилось. Геннадий задохнулся, хлебнул воды, беспомощно забарахтался на одном месте. «Прощайте! Мама, бабушка, папа, Наташа Вертопрахова, Валька Брюквин». Это его одноклассники, которые потом тоже станут героями следующей книги. «Улица Рубинштейна, Ленинград, Алеша Попович, прощайте!» Расплылись и потекли в бесконечность оранжевые круги. «Спасите!» – не помня себя, закричал по-русски мальчик. «Держись!» – услышал он, совсем рядом странный, спокойный голос. Сильное большое тело вытолкнуло мальчика на поверхность. Глотнув воздуха, он открыл глаза и увидел рядом глубоко сидящий глаз, крутой лоб и лукавый рот дельфина. «Держись за плавник, малый!» – сказал дельфин. «Не дрейфь! Все будет тип-топ! Мы еще дадим огоньку!» Он говорил на странной смеси русского и американского жаргонного языков, и звук его голоса был странен, и сам он был невероятен. Схватившись за спинной плавник, Гена лег на спину дельфина и обхватил ногами веретенообразное тело. «Сейчас я тебя в темпе доставлю куда надо», — сказал дельфин. «В Оукпорт, что ли?» Таким образом, не только люди, но и животные участвуют в этой истории. Этих животных много, это не только дельфин. Там действует кот, там действует чайка, там действуют леопарды. Правда, леопарды – это дети нашего отечественного кота. Мало того, Гена научился говорить на дельфиньем языке. Если вы думаете, что он только английским и другими языками владел, нет, он умеет пользоваться дельфиньим языком и говорить на ультразвуке. Он на ультразвуке подает сигналы, и этот дельфин к нему плывет и помогает ему. А почему этот дельфин умеет говорить по-русски? Потому что он попал в группу дельфинов. Их должны были использовать для шпионажа, для диверсионной работы против Советского Союза, естественно. Их учили русскому языку. И пока их учили языку, наш дельфин Чаби с удовольствием занимался. А когда он понял, что ему надо будет что-то взрывать, что-то разрушать, он дезертировал из рядов этой организации. И вот он стал свободным дельфином, но владеющим русским языком. До сих пор мы с вами все говорили о первой книге «Мой дедушка памятник». Немножко поговорим о второй книге «Сундучок, в котором что-то стучит». Что же это за сундучок? Это великая реликвия империйского народа, в котором заключено какое-то сокровище. Какое сокровище, никто не знает. Материальное или духовное, может какой-то исторический документ, это остается тайной до самого конца. Но за этим сокровищем все охотятся. Естественно, его хотят получить империйцы как свою реликвию, и за ним охотятся вот эти самые бандиты, которые перекочевали благополучно из первой книги во вторую, и хотят таким образом получить огромные богатства, которые хранятся в этом сундучке. А попал этот сундучок некому миллионеру, коллекционеру, такому немножко сумасшедшему, а может не немножко, а довольно-таки сумасшедшему, который вот поставил своей целью завладеть этой реликвией просто как сувениром. Приехал в Ленинград и похитил этот сундучок у его хозяина, который тоже живет в Ленинграде. Но я сейчас подробно о нем не буду рассказывать, скажу только, что он изобретатель. Очень тоже интересная фигура. И вот все, кто ищет этот сундучок, а именно Геннадий, те одноклассники, о которых мы с вами говорили, его родители, бабушка, летчик, с которым он познакомился, они едут на Империйские острова, чтобы помочь империйцам. И в этом же самолете летит этот самый миллионер по фамилии Сиракузерс. Самолет захватывают бандиты, сажают на остров, из самолета выгоняют Сиракузерса вместе с его багажом. Там огромное количество чемоданов, понятно, что в одном из них лежит этот сундучок.
выгоняют летчиков, чтобы самолет не улетел, а в одном из этих чемоданов сидит, как вы думаете, кто? Сидит наш Геннадий, который пробрался в багажный отсек, чтобы, найти этот самый сундучок. Пока бандиты разбирались, самолет вдруг взлетел. Как? Летчики же здесь. А вы помните, что на борту самолета была лихая бабушка Геннадия, был летчик из Ленинграда, о котором я мельком упомянул, и они вдвоем подняли самолет и улетели. И вот на острове остались бандиты во главе со своим командиром Латифудо, Сиракузерс со своими чемоданами, в одном из которых сидит Гена, и команда корабля, летчики и стюардессы. «Ищите сундучок! Шкуру снимите с Сиракузерса! Ищите!» Это Латифудо сказал. Он вытащил из кустов мопед с маленькими колесами, прыгнул в седло, заработал ногами и замелькал среди пальм с живостью, которой мог бы позавидовать сам Микки Маус. Гена и опомниться не успел, как разъяренная авантюристка, а это некая авантюристка, которая в самолете с ними вместе летела, разрядила в кофр номер 7 свой автомат, а в кофре номер 7 сидел Гена. Добрых 150 пуль прошили кожаный контейнер в 2-3 сантиметрах над головой нашего героя. Мальчик усмехнулся. Подобно герою классической сказки, Геннадий Стратофонтов поднял головой крышку своего убежища и выпрямился во весь рост. Спокойно выпрыгнул из кофра, подошел к Бубе Флауэр, это вот эта самая авантюристка, щелкнул каблуками и склонил голову с четкой галантностью примерного колледж-боя. «Добрый вечер, мисс». «Кто вы?» – пробормотала эта супердива в таком смятении, что если бы Гена ответил «я сундучок, в котором что-то стучит», она, наверное, поверила бы. Таким загадочным, фантастическим показалось ей появление среди старой рухляди здорового, стройного мальчика с веселыми и спокойными глазами. «Очень красивый костюм, мисс», – сказал мальчик. «Отдаю должное вашему вкусу». Каково самообладание! На безукоризненном английском языке Геннадий Стратофонтов сделал комплимент костюму Бубы Флауэр, а ведь любому нервному человеку этот костюм показался бы почти полным отсутствием костюма. Вы понимаете, в тропических местах она не очень тепло одевалась. «Вы находите?» – кокетливо спросила Буба. Комплимент всегда бодрит женщину. В общем, она достала нож. «Кто вы?» – пытается у него добиться. «Я секретарь-машинистка сеньора Сиракузерса», – сказал Гена. «Он диктует, я пишу». Бандиты захохотали. «Толково, каков старичок, секретаря в багаже возит». «Экономия на билетах», – пояснил Гена. Сиракузерс расплакался. «Чем богаче человек, тем жаднее», – сказал с пониманием матерый Эль Гриди. «Ух, подлюга-эксплуататор!» Буба Флауэр, подскочив, огрела Сиракузерса тяжелой ладонью по левой щеке, да с такой силой, что у миллионера широко открылся правый глаз и посмотрел на все происходящее с неожиданной ясностью. «Этот мальчишка действительно ваш секретарь?» – прошипела авантюристка в этот глаз. «Увы», – сказал Сиракузерс, – «вы не ошиблись, баронесса. Этот юноша – мой секретарь еще со времен 12-х Олимпийских игр». Он дурной-дурной, а понимал, что надо поддерживать Гену, потому что иначе от бандитов не спастись. Тогда Буба Флауэр повернулась к Гене. «Господин секретарь, извольте достать из того чемодана, где вы прятались от авиакомпаний, тот предмет, который мы ищем». «А, этот сундучок, в котором что-то стучит?» – сделанным равнодушием спросил Геннадий. «Этот!» – радостно взревели преступники. «Это тот самый сундучишка, который ваш представитель купил, вернее украл у какого-то старого чудака в каком-то северном городе, вроде бы в Ленинграде, для моего хозяина, и в котором что-то постукивает?» – невинно спросил Гена. «Да, да!» – завопили бандиты. Их начала бить сильная нервная дрожь. «Он там, на самом дне, под бельем школьного периода», – небрежно сказал Гена. «Лезьте сами, ребята». Сказав это, он молниеносным приемом самбо швырнул на бетон авантюристку Бубу Флауэр и завладел ее оружием, пружинным ножом. Как вы понимаете, он владел всеми приемами рукопашного боя. Все было рассчитано точно. Бандиты, охваченные ажиотажем,
даже не заметили нападения на свою атаманшу. Они всем скопом бросились к номеру 7 и ринулись внутрь, выбрасывая какие-то истлевшие буа, шляпы, шлепанцы и тому подобное. Геннадий же со спринг-найфом бросился в другую сторону. В мгновение ока он перерезал путы и освободил экипаж Як-40 компании «Грин», 3 пилотов и 2 стюардесс. «Хватайте оружие, ребята!» — крикнул он им. «Без команды не стрелять!» Буба Флауэр немедленно подняла руки вверх, как только увидела направленные на нее автоматы, и кокетливо улыбнулась. «Я, дескать, здесь просто купальщица, просто прелестная незнакомка, обычная звезда экрана, не более того». Из номера 7 полетело, наконец, белье школьного периода, и послышался жуткий вой десятка глоток. «Ничего, там нет ничего! Убьем, гаденыш!» Бандиты обернулись и тут же подняли руки вверх. Экипаж Зурбаганского аэро оказался людьми неробкого десятка. Даже хрупкие стюардессы сжимали в своих руках оружие, как настоящие солдаты. «А ну, — сказал Геннадий на своем безукоризненном английском, — все полезайте в чемоданы». Бандиты дважды себя упрашивать не заставили и мигом разместились в сиракузерских чемоданах, где поодиночке, а где и подвое. Но на этом дело не кончилось, появились у бандитов еще подмога, это долго еще боролись, и в общем, в конце концов, все-таки этот сундучок достался хорошим людям. Бандиты были поражены. Из моего рассказа, я думаю, вы совершенно не поняли, как развивается сюжет, в чем завязка, в чем развязка, но это, собственно, и было моей целью, чтобы не портить вам удовольствие от чтения. Я советую вам прочесть эту книгу. Если вы постарше, вы получите двойное удовольствие от увлекательного сюжета и от иронии автора, от пародийности и юмора. А если вы помоложе и не заметите эти юмористические моменты, то вы все равно получите большое удовольствие от этих приключений. Извините, я так увлекся самими книгами, что забыл вам рассказать об их авторе, как я это обычно делаю. Но я воспользуюсь рецептом Александра Сергеевича Пушкина, который в Евгении Онегине сказал: «Я классицизму отдал честь, хоть поздно, а вступление есть». Вот я также, хоть поздно, а рассказываю о Василии Павловиче Аксенове. Василий Павлович Аксенов – один из самых популярных русских авторов XX века, второй половины XX века, так точнее скажем. Его жизнь похожа на американские горки, то взлеты, то падения. Родился он в семье, говоря современным языком, мэра города Казани. Вроде бы хорошо, жизнь ребенка складывается, но она так продолжалась очень недолго, потому что ему не было и 5 лет, когда родители, отца и мать арестовали по совершенно несправедливому обвинению, как многих в те годы арестовывали и даже казнили, но родителей все-таки только арестовали и сослали в лагерь. Ребенок попал в детский дом. Там его нашел дядя через какое-то время, и он все-таки рос в семье у родственников. Через примерно 20 лет родителей освободили, извинились перед ними, сказали, что вы не виноваты, и теперь вы свободны. А к этому времени Аксенов закончил медицинский институт. Он стал врачом и начал писать. Кстати, его первая известная повесть посвящена врачам. По ней снят фильм. В общем, жизнь его складывалась очень удачно, книги издаются, в журналах публикуются рассказы и фильмы снимаются по его произведениям. Но времена снова изменились, стали менее свободными, а Аксенов хотел писать о том, о чем он хотел, и так, как он хотел. И он покинул родину, он переехал в Америку. Вот мое сравнение с американскими горками еще и таким образом подтвердилось. Но американцем он, конечно, не стал, остался он и за океаном русским писателем. А потом, спустя какое-то время, снова времена изменились, на место Советского Союза пришла свободная Россия, и Аксенов вернулся на родину. И сам вернулся, и вернулся, самое главное, своими книгами. Его книги стали широко публиковаться, и сегодня они публикуются. По ним сняты фильмы, 2 очень популярных сериала снято. И я уверен, что мои юные слушатели, когда повзрослеют, прочтут взрослые книги Аксенова. А сегодня наслаждайтесь, пожалуйста, этими 2
повестями, о которых мы говорили. Спасибо за внимание.